Я приветствую вас, мои дорогие друзья, представители знака Зодиака Стрелец на канале Таро Инспирационе. Таро прогноз и старинный цыганский пасьянс. Внезапный поворот событий до конца июля в вашей жизни, в вашей судьбе. Давайте узнаем, так что же придет? Внезапные именно события, которые вас ожидают до конца или в течение месяца. Какие вас ждут? Может быть, новости. Или, вполне вероятно, у нас период с вами такой, когда какая-то история за счет ретро-Плутона может нам вернуться, связанная с человеком или с обстоятельствами. Ну, а ретро-Меркурий нам призывает, так же, как и ретро-Плутон, куда-то не торопиться. Это то время, когда все то, что с приставкой «пере», переделать, передумать, пересмотреть, перезаключить, ну, если мы говорим даже бумаги. Вот давайте узнаем на картах пасьянса конкретно про события, какие перемены идут на ваш порог, в вашу жизнь, о чем вы, возможно, сейчас пока не догадываетесь, а это совсем скоро случится. И самое главное, наверное, событие. Первый месяц июля, когда ваша планета-управитель Юпитер вошла в самом конце июня в знак зодиака Лев. Вы, как и львы, принадлежите к знакам зодиака стихии огня, и поэтому это прекрасное время для вас особенно, потому как все знаки как бы затронет этот транзит, но понятно, что для вас, тем более это ваша планета-управитель, и знаете, это вообще целая дистанция, которая открывает для нас новые перспективы на 12 лет. Но из этих 12 лет будет важным год, именно период в год. Это вторая половина 26-го и первая половина 27-го. У вас выпадает радость. Радостное, возможно, известие. Возможно, это что-то у вас получится осуществить. Так вот, а из этого года будет очень важным вот это полугодие до конца 26-го. Тут можно какой-то проект свой как будто продвинуть. Тут у вас прямо радость по судьбе идет, мои дорогие. Посмотрите, у кого-то это будет связано с личной жизнью. И я не исключаю, что у кого-то из вас иногда это как значение венок и крест. Если мы говорим по судьбе что-то, а тут еще и роза у вас совпадает. Поэтому у кого-то могут быть знаменательные такие либо даты, либо, может быть, дни, которые будут даже касаться больше личной жизни. Мы все разные, но для кого-то это, к примеру, может проиграться как помолвка. Любовь. Стало быть, и личная жизнь точно не на последнем плане. Ну, может быть, понятно, не обязательно помолвка для всех, но тогда что-то очень доброе, очень такое счастливое, позитивное, от чего вы, несомненно, останетесь довольны и будете рады. Точно, у кого-то, знаете, может закончиться, или вы подумываете завершить одиночество, сольный вариант. Флирт. Код обозначает и флирт, и хорошее настроение, но это для кого-то может означать судьбоносную встречу. Может быть, смотрите, у вас выпадает рядом с котом замок, это закрытый путь. Это может быть, как мы говорим, ретро-Меркурий, переноска графиков, да, как графиков вашей жизни, ваших планов, мои дорогие, будьте готовы корректировать, но точно так же по ретро-Меркурию мы часто знаем, что как сбоят системы, или буквально переносится что-то с транспортом, да, какие-то интервалы могут тоже переноситься, но иногда эта карта говорит, что мы сможем довести до ума какое-то дело или вопрос, и уже в этом поставить точку, чтобы к этому не возвращаться. Ну вот, может быть, и как сами по себе, да, поехали не в одно время, а в другое. Или что-то передумали, изменили свой маршрут, свой график, имеется в виду передвижение. Или собирались поехать в одно место, а тут вы будете путешествовать транзитом. Ну, такое тоже может быть. Именно потому, что, ну, или нецелесообразно, или вы что-то тут будете видоизменять. А еще у вас выпадает, но это может касаться напрямую работы, потому что книга – это у нас официальное учреждение, как мы называем, казенный дом. И сама по себе работа, может быть, начальство, руководители, ваша карьера, но это точно также могут быть дела, документы, связанные с офисами, организациями, какими-то конторами. Что мы можем еще соединить? Вот я смотрю.
В нашем пасьянсе мы можем соединять карты, которые по вертикали, по горизонтали. А вот смотрите, тут солнце буквально. И получается так вот в самом начале нашего пасьянса. Прояснение какой-то ситуации, мои дорогие. Вы тут, правда, можете сами что-то изменить. Вот если мы говорим даже замок и вот эта открытая книга, учреждение. Может быть, намеревались куда-то поехать, а тут надобность отпадет. Либо вам это не нужно, либо уже обстоятельства как-то проясняются, или вы понимаете, что уже не имеет значения. Или когда вы прежде составили один план, а тут понимаете, да нет, это уже дело прошлого. Здесь уже я ставлю в чем-то точку, потому что именно ясности больше, но иногда и солнышко, или чаще. Это вот все то, что я говорила, выбор правильного направления. Юпитер в знаке зодиака Лев. Ваша планета и Солнце в пасьянсе, мои дорогие, говорит о том, что полгода как минимум, 6-8 месяцев, когда Солнце выпадает, для вас наиболее благополучный период, когда для самих себя нужно обязательно сделать что-то такое хорошее, полезное или приятное, мои дорогие. Очень добрые энергии идут в вашу жизнь. Ну, давайте мы продолжим. Я уже все пересмотрела, пока с вами говорю. Не вижу я больше совпадений для моих любимых стрельцов, солнечных людей. Правда, когда стрельцы заходят, всегда у всех хорошее настроение. Ну, вот умеете вы быть на позитиве. И ваша планета, Юпитер, считается планетой большого счастья. Хотя кто-то мне написал из стрельцов, пусть бы это счастье еще и хорошо проигрывалось в отношении самих стрельцов, как бы, да, но потому что есть такой момент у Юпитера, все как увеличивает, да, и если мы настроим себя на позитивную волну, значит позитива будет больше. Если позволим себе хандрить, то тогда можем раскрасить в темные тона. Ну, совсем это не надо. Ладно, идем дальше. До конца июля. Что нового придет на ваш порог в вашу жизнь? Ну, почему-то две карты достались. И важное событие, что вы или кого вы не сможете проигнорировать, что или кто не оставит вас равнодушными. Ну и, соответственно, а что же прояснится? Что или кто появится неожиданно, внезапно, или как возможность, или конкретный человек – если, мои дорогие стрельцы, шумы раздаются в видео, не могу на это повлиять, потому что за окнами идет ремонт на улице, причем такой глобальный. Надеюсь на понимание. Что изменит вашу жизнь и ваши планы до конца июля? И карта совет, к чему же приготовиться. Итак, что же тут нового идет в жизни стрельцов? Ух ты, как здорово! Смотрите, прочный союз. И два аиста, личная жизнь, вопросы дома, как гнездо, да. Для кого-то из вас будет означать дорога или важная встреча с любимым человеком, с вашей семьей, у кого-то соединение с семьей, у кого-то, тоже не исключаю, может быть, взрослые дети задумаются о том, что жить отдельно, потому что создают как бы отдельный союз. Но обе карты, оба значения – чрезвычайно позитивные. Кто-то из вас задумается в этот период, что нового, а не переехать ли мне. Кто-то может задуматься о смене работы. Может быть, работа это будет связана с командировками. Давайте я достану дополнительную карту. Хотя тут нам сказали, союзы, понятное дело, могут быть и по работе, да, какое-то контактное лицо, с которым вы будете договариваться, строить вместе планы, может быть и так, но здесь могут быть именно вопросы личной жизни. А у кого-то, как я говорила, может быть и помолвка или просто важный разговор, который будет означать, что будете строить планы на будущее вместе с кем-то, не сами по себе. Туз мечей, выход из лабиринта, правда, ясность, солнце выпадало. Иногда туз мечей символизирует сам по себе документ, бумагу. И да, тут что-то у вас заканчивается. Страшный суд. Суд вовсе не страшный. Это карта, когда мы себя прощаем за прежние ошибки. Не исключаю, что когда мы и кого-то другого прощаем. Причем уже эмоций не осталось, ведь это карта выздоровления. И нам говорят о том, что вот прошлое, может быть, именно в июле, не совсем имеет глобальный смысл. Здесь более
четче, надо как бы понимать, к чему же я стремлюсь. Здесь происходят те события, судьбоносные, возможно, события, у вас крест, что то, к чему, как какая-то палитра, да, обстоятельств, которая складывалась до этого периода времени, у вас подходит к концу. Как будто вот теперь у вас вот-вот начнется новый жизненный этап. Что нового? Еще один аркан Луна. Вот, кстати, Луна, если мы говорили карта Аист, будет символизировать дом. Любовь, эмпатия, чувства, мои дорогие, нежность, ласку, вот все проходит по этому аркану. Интуиция, безусловно, у вас будет работать очень так хорошо. И, может быть, еще в обстоятельствах подтверждения нет, а вот вы слушаете свою душу, вам будут приходить правильные подсказки. И, конечно, вот сочетание этих двух карт – искусство мелких шагов. Мы куда-то не торопимся, мои дорогие. Мы не летим, да, с места в карьер, но и планетарные транзиты нас тоже как бы не призывают, а ретро-Плутон нам даже более говорит, что, вот смотрите, то, что у вас как проблема, может быть, вырисовалась в мае на начало июня, но не все вопросы быстро решаются, она будет решена, но, может быть, к середине осени, в течение лета. Может быть, этой ясности будет приходить, но, как знаете, одно свидетельство, потом еще одно, у кого-то будет связано с документами. То есть есть такой нюанс, когда нам торопиться не надо. И, кстати, будьте готовы, две карты говорят об этом, действовать по-другому. Прежние методы тоже не работают. Себя, видимо, придется перестроить на новый лад. Ну, где-то можно тоже предположить, даже если мы берем во внимание личную жизнь, вполне вероятно, какие-то новости вы узнаете. Или когда придется договариваться, может быть, по разным делам. Я не исключаю, что это могут быть и даже документы какие-то. Тогда как изучить этот вопрос, понять, как себе не навредить и как сделать что-то хорошо. Важное событие, что вы или кого вы не сможете проигнорировать, вас не оставит равнодушным. Ключики в ваших руках, но только стрельцы решают, у вас сильная позиция. Именно в июле, я-то думаю, с такими планетарными транзитами, вы решаете, откроете вы эту клетку или закроете. И может быть вот такой выбор своеобразный у вас будет стоять, а все же больше карта говорит именно о какой-то победе в личной жизни. Почему победа 33? Если сложим, то 6 получим. Но здесь может быть именно решение того вопроса, даже если где-то касается вашей личности, любви, может быть и так, отношений. Но значит, либо это связано с документами, с какими-то согласованиями, важными бумагами или с работой и деньгами. Вот здесь у каждого по-своему. Но вас рады видеть. Вот эта роза, чаще это символ любви. Именно колода Ленорман Чиро Маркетти, он подразумевал любовь. Вот или вы закроете свое сердце, или откроете, может быть, это и будет касаться тех вопросов, которые вопросы пары мы называем, да. Но я все же могу также предположить, все-таки мы все абсолютно разные. У кого-то это может быть некоторая лояльность в ваш адрес, и это будут касаться вопросы именно работы, денег. Вы можете договориться, вот это как важное событие, мои дорогие. Поэтому доброе время, его нельзя упустить. Так что же вы не сможете проигнорировать? Может быть, и есть конкретный человек, который рожден под знаком зодиака стихии воздуха, королева мечей. Но у королевы мечей тут, знаете, всегда ведь холодная голова, да? Она надеется сама на себя. Это та, которая никому не афиширует, что она собирается делать. Вот может быть вам подсказка. Вот ты, стрелец, должен сам что-то продумать. Не надо афишировать какое-то действие. Но, видимо, у кого-то даже вопросы личной жизни, а по этой карте это вот этот код, который у нас совпал в пасьянсе. Это может быть подарок, какое-то радостное известие. Конечно, по этой карте может быть и новое знакомство, я это тоже не исключаю. Но мы не бежим вперед. Эта карта говорит, пока не строй еще грандиозных планов, стрелец, потому что, да, воспользуйся моментом, позволь себе вдохновиться, но вот какое-то решение, как отложи, может быть, и на потом. Возможно, не торопись, если, знаете, вас как захватывают эмоции. Хочется именно сейчас, быстро кому-то сказать «да» или кому-то «нет». Вот на чувствах, на эмоции именно так.
И тогда вполне вероятно пройдет еще какой-то срок, больше ясности будет. Вот такая подсказка. Это для вас как важное событие. Но принимай радость, которая входит в твою жизнь. Что прояснится в июле? А ведь и правда, какие-то конторы, карта башня. Это не та башня, которая в картах Таро, это согласование. Это мы что-то должны сделать правильно, по закону, по системе, может быть, иерархии, пройтись словно, да, по кабинетам. Вот у кого-то, опять же, это проиграется. Или когда мы не прыгаем через голову начальства. Вот, кстати, такой нюанс. Но что прояснится? Как работает закон в отношении вас? Каковы ваши как бы ресурсы, может быть, той задумки, того плана, что вы хотите осуществить? Что прояснится? Здесь могут проясниться некоторые вопросы, которые касаются будущего вашего. Будущего, но именно не в контексте ваших желаний, мои дорогие. Нет, все-таки это официальное учреждение. Поэтому вы можете в течение июля месяца как будто просчитать свой план. Есть смысл чем-то заниматься или нет. Что же еще прояснится? Какая-то зависшая ситуация. Но это все то, что я говорила и по планетарным транзитам. Раньше мы не могли чего-то осуществить или что-то сделать. А здесь, стало быть, будет более такие добрые энергии, как, знаете, пространство вам будет помогать. И, может быть, нам карта тоже подсказывает, не торопись выносить вердикты. Вот почему где-то архетип королевы мечей тоже как подсказку можем воспринимать. Ну, есть и те вопросы, которые у нас вызывают эмоции, но, может быть, холодную голову условно периодически придется включать. Почему? Потому что когда аркан повешенный, это, знаете, мы можем согласиться именно эмоционально, а потом сами себя как вот в это подвисшее состояние как будто поместим. Или в зависимой ситуации можем оказаться. Поэтому тут все-таки хоть чувства чувствами, а рационализм, холодная голова должна вас сопровождать в течение июля. Это для вашей пользы. Тогда вы больше как будто и ясности получите, и вопросов решите, проясните. Что или кто появится неожиданно, как возможность или человек? Но тут могут появиться экс, мы говорим, да, из прошлого. Возможно, и вы кого-то будете возвращать. Возможно, нужно даже вам кого-то вернуть, чтобы довести до ума какое-то дело, решить вопрос. И правда, вы сумеете его, если не завершить, но если это сложный вопрос, да, допустим, связан с какой-то либо переписка, имеется в виду не личная переписка, а когда мы готовим документы, пишем запросы. То есть там мы, где присутствует регламент, расстояние, может быть, да, расстояние по времени имеется в виду, когда мы даже в своей местности подали, допустим, какой-то запрос, и нам говорят, ваш документ будет готов, ну, через 5 дней, через 2 недели. Нам тоже приходится ждать, то есть мы не все уместим в рамки времени. Но это идет как к вычищению вашего пространства. Поэтому у вас здесь могут проясниться именно по документам вопросы. Или я не исключаю, что внезапное появление какого-то человека, который несколько на своей волне принесет вам какую-то весть или зачем-то к вам заявится, я не утверждаю, может быть, это касается и работы, и стало быть, есть такой момент, вот все, что с приставкой переделать, опять же, еще и ретро-меркурий, потому что мы здесь как будто, смотрите, плеть, да, плеть это когда мы себя сами где-то заставляем именно сейчас решить какую-то тему. Как в чем-то поставить точку, мы с вами говорили, потому что выпадал замок. И после этой точки как расчистить пространство перед будущим. Давайте я еще одну карту с колоды Ленорман. Что или кто появится неожиданно, появится, мои дорогие, это точно. Почему я сказала, что это какая-то персона может быть? Потому что валет треф. Иногда проигрываются люди, которые... Ну, такие быстрые, скорые известия, неожиданность какая-то такая может быть. Но это может быть связано как с гонцом, буквально всадник. Какой-то человек спешит навстречу к вам, или вы спешите на эту встречу. Или у нас тут почтальон буквально с письмом, поэтому получение какого-то документа. У каждого будет по-разному. Но девятка червей, мои дорогие, вопросы любви опять же. Возможно, знаете, у нас с вами такой период, что нам и придется словно для того, чтобы завершить, куда-то вернуться. Вот такой тонкий вибрирующий нюанс. Примите его к сведению.
что или кто появится внезапно, неожиданно. Ну и новость тоже. Но, видимо, чтобы это не появилось по тузу жезлов, это какой-то пункт в нашей жизни, который делит нашу судьбу на период до и после. И у кого-то в виде сообщения, в виде новости, может быть, важного разговора. Или в нашу цифровую эпоху это как запись, может быть, в мессенджерах, а у кого-то конкретный человек. Что изменит вашу жизнь, изменит ваши планы? Ну, любовь хочется повторить, да? Потому что хоть и соответствует даме пик, кстати, это неожиданность. Не все мы можем просчитать. Вот об этом карта нам тоже говорит. И дама пик это, ну, можем так аналогию провести с королевой мечей, все, что я говорила. Да, видимо, рационализм, ну, как себя в эмоционально придется охлаждать. Но тут ведь может быть такая конфигурация, что вам поступит конкретно предложение или опять то, что я говорила, предложение на словах, или какие-то важные договоренности, или конкретно бумага. Ведь здесь букет это идет как подарок. И именно тюльпаномания, скажем так, изобразила ее Чиро Маркетти и буквально со своей энаграммой как открытку. Это может свидетельствовать о том, что вам какой-то человек, ну, конечно, уделяет знаки внимания, такое может быть, но это может быть еще даже чья-то лояльность, желание вам, может быть, помочь, но тогда мы вот где-то перекликается, опять же, с картой рыцарь чаш. Пусть это нас радует поначалу, но, как и карта букет, точно так же и рыцарь чаш будет говорить, а ты на этом не основывайся, ты именно сейчас воспользуйся этим случаем или как его величество случай, да, или какой-то оказией, но пока не беги вперед, вот это точно, потому что все же девятка не случайно по нумерологии это число перемен, то есть что-то будет меняться, ну и дама пик это тоже, то, что я говорила, может быть неожиданно изменится, но это и ваши планы будут меняться у кого-то в связи с личной жизнью. Причем неожиданности какие-то будут. Ведь это карта скорости и неожиданности. Иногда опять же по этой карте где-то вот вспоминаем. Валет Рев, я сказала, да, это может быть связано с таким, знаете, человеком и его решением, который очень скорый, быстрый, хочет получить. Может быть, и вы будете в таких энергиях, кстати, это тоже не исключаю. Когда вот именно прямо сейчас хочется что-то сделать. И это будет тоже оказывать влияние на ваши планы. Но это может быть и другая персона, которая вас вынудит пересмотреть ваши планируемые действия, какие-то графики, маршруты. Ну, может быть, и связано это как и с человеком, и получением сообщения от него. И по этой карте все-таки мы времени не теряем. Будьте готовы корректировать свои планы и где-то свою жизнь до конца июля. Карта совет. К чему приготовиться стрельцам? К элементу новизны и к каким-то неожиданным встречам, неожиданным событиям. Приготовьтесь к тому, что у вас сейчас как новый жизненный этап вот-вот начнется. Но июль это еще пока как вот именно момент перехода между прошлым и будущим для вас. Поэтому стройте планы, но это не значит, что все планы должны быть осуществимы очень скоро. Поэтому, может быть, нам и где-то несколько карт, несколько значений говорит, да, радости будут. И карты пасьянса об этом говорят, и Таро, и карты Ленорман. Все три колоды, по сути дела, с вами разговаривают. Говорят, что, ну, у тебя завершается, может быть, какой-то предыдущий, у кого-то очень сложный этап, период жизни. Сейчас будут открываться новые возможности, перспективы, конечно, от твоей деятельности, от того, на что ты согласишься, на что ты решишься, будет зависеть очень многое. Но есть еще и те темы, когда все-таки, к примеру, на обстоятельства мы не влияем. Поэтому с этим нужно быть аккуратнее. А если мы говорим люди, здесь у нас соответствие идет как валет, тупик, то это иногда бывают те люди, которые нам опять же приносят какие-то вести, которые поначалу могут выглядеть колюче. Будьте к этому готовы. И тем не менее, какую-то траекторию, даже несмотря на то, что поначалу как-то по-дурацки или вам не нравится, может выглядеть новость,
а продумать ее определенно стоит. С этого может быть начало нового периода. То есть вот так вот немножко загадочно. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые стрельцы, а я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за ваши искренние волшебные комментарии, за вашу помощь и поддержку моего творчества. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на мой телеграм-канал, все ссылки в описании под видео. А я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.